Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале, с вами Трас Березовец. У нас сегодня сразу две даты. Во-первых, сегодня 80-я годовщина так называемого D-Day в Европе, высадка союзников в Нормандии, операция Overlord, самая масштабная и самая успешная морская операция по десантированию, с которой, собственно говоря, и началось освобождение Западной Европы. Да, мне могут сказать, что до этого было открытие Второго фронта, высадка союзников в Сицилии в 1943 году, но именно высадка 6 июня 1944 года в Нормандии окончательно сломала хребет немецкого зверя и впереди оставалось практически еще 11 месяцев. Войны, но Рейх уже был обречен. Ну и наконец, вторая дата Международный день журналистов, людей, которые исполняют свой долг. Я не говорю о журналистах, а не о пропагандистах. В данном случае людей, которые исполняют свой долг, часто с риском для жизни это и журналисты и расследователи, и политические обозреватели многих стран, которым угрожают. Ну и... Конечно же военные корреспонденты. И символично, что у нас сегодня подоспела новость. Международная федерация за права человека FIDH направила обращение в офис прокурора Международного уголовного суда, потребовала выдать ордеры на арест сразу шести российских пропагандистов. Кто же эти люди? выдачу ордена на арест которых потребовала Международная Федерация за права человека. Ну, в общем-то, большинство этих фамилий вам прекрасно известны. Это российский телеведущий пропагандист Владимир Соловьев, мать русской пропаганды Маргарита Симоньян, глава медиагруппы «Россия сегодня» Дмитрий Киселев, радио и телеведущий Сергей Мардан, зам председателя Совета Безопасности Дмитрий Медведев. Ну, тут странно, Он, в общем-то, буйный алкоголик. Который любит выдавать себя за блогера Ну и наконец шестой человек попавший в этот список Первый замглавы администрации Путина Алексей Громов Человек, который отвечает за государственную пропаганду На российском телевидении Вот эта шестерка негодяев Подобных тем, которые были привлечены К международному уголовному трибуналу В Нюрнберге После разгрома Третьего Рейха И параллели здесь повторяются Именно международный день Журналистики этих шести пропагандистов э, потребовали получения ордера на их арест э, в обосновании, которое было подано. Говорится о том, что каждый день украинцы гибнут под российскими бомбами. Все потому, что Россия хочет их сделать частью русского мира. Эти грубые нарушения прав человека были бы невозможны без дегуманизирующей кампании российских пропагандистов, которые также виновны, как и те, кто нажимает на курок, убивая украинских граждан. И в самом неделе призывы к убийству мирных украинских граждан, украинских военных, подпадают под действие призывы к геноциду. Это тягчайшее преступление, согласно нормам международного права. И можно не сомневаться в том, что рано или поздно это международная кампания, которую ведут активисты, юристы и в том числе фонд голливудского актера Джорджа Клуни рано или поздно завершится успехом. Как мы знаем, казавшееся фантастическим объявление в розыск диктатора Путина и уполномоченной по правам, человека, по правам ребенка в России Львовой, также многим казалось нереальным. И вот мы видим результат. Путин объявлен в международный розыск по обвинению в совершении военных преступлений, похищении, незаконное установление удочерения украинских детей. Так что, как говорится, у них все впереди. Но на этом все не закончилось. Нью-Йорк Таймс у нее вышла с публикацией о том, что Джо Байден на годовщине Дидей собирается сравнить Путина с Гитлером. Ну вот видите, как, как говорится, бумеранг истории может вернуться реконструктор, очень долго любил проводить параллели со Второй мировой войной, рассказывать о победе нацизма в Украине, о том, что, дескать, здесь бегают недобитые нацисты и фашисты. И, конечно, в итоге доигрался сам, стал в лицо, в лице в глазах всего цивилизованного мира стал нацистом, более того, стал Гитлером. Как об этом сообщила Нью-Йорк Таймс, ключевой тема речи Байдена на Ронском американском кладбище станет защита Европы и свободы от диктатора Владимира Путина, который развязал войну. И все эти параллели, собственно говоря, с Гитлером они более чем очевидны, особенно учитывая дикие совпадения по многим фактам нацистской и нынешней современной российской истории, о которых ранее говорилось немало и историкам, которые пишут историю современного мира и современных войн, очевидно, придется очень серьезно поработать, сравнивая факты поразительного совпадения между поступками и заявлениями, самое главное, вождей Третьего Рейха и вождей Путинского Рейха. Ну, собственно говоря, на что боролся, на то и напоролся. Тем временем Байден также заявил о том, что мы не разрешаем удары по Москве, по Кремлю. Об этом он заявил в интервью телеканалу ABC News. Он прямо не ответил на вопрос журналиста Дэвида Мьюера, применялось ли американское оружие по ценам внутри России. При этом он заявил, что украинской армии запрещено атаковать этим оружием Москву. Вместо этого он сказал, что украинской стороне позволены удары вблизи границы в ответ на российские атаки конкретных целей в Украине. Мы не разрешаем удары на 200 миль, это около 320 километров в европейском исчислении, вглубь России и не разрешаем удары по Москве по Кремлю тем временем сегодня США подтвердили два источника подтвердили то что американское оружие было применено для обстрела военных объектов на российской территории об этом сообщает нее Associated Press в частности э -э, сенатор-республиканец Майк Раунс из Южной Дакоты член комитета Сената по делам вооруженных сил подтвердил нанесение ударов с использованием американского оружия но не сказал каким образом он получил эту информацию также эту информацию подтвердил один из чиновников правительства США. Ранее, напомню, официальная позиция США заявлялась в том, что они не подтверждали, но ну и не опровергали нанесение удара. В частности, Джон Кирби, бывший спикер Пентагона, а сейчас представитель Совета национальной безопасности, сказал, что не может подтвердить, начала ли Украина применять американское оружие с этой целью. Мы не получаем на ежедневной основе сведения о том, чем и почему стреляют украинцы. Могу лишь сказать, что они понимают указания, которые им предоставили, имея в виду запрет использования ракет атакам с дальностью полета до 300 километров для ударов по внутренним регионам России. То есть мы видим, что Байден говорит одно, а потом подходит уже информация, которая, собственно говоря, подтверждает нанесение этих самых ударов, которые продолжаются. Напомню, ранее были уничтожены, предположительно с использованием ракет Хаймерс, были уничтожены две установки С-300, С-400 в Белгородской области. Ну и очевидно, таких ударов станет в ближайшее время больше. Естественно, российские системы ПВО, э, системы запуска баллистических ракет э, и площадки, с которых они запускаются, их установки будут теперь приоритетной целью для нанесения ударов. Ну и, как говорится, ни дня без успеха украинской военной разведки, главное управление разведки Минобороны сегодня нанесло очередной удар у берегового аннексированного Крыма. Был уничтожен российский буксир. Пока уточняется, есть расхождение, есть видео атаки на российский корабль, сообщается о том, что он был потоплен. Однако есть расхождение, это класс, буксир класса Сатурн или же буксир класса Протей. По крайней мере, данные сервиса Marine Трафик» позволяют увидеть, что в геолоцированной точке удара действительно находился подобный буксир Гоусан 5, проект Сатурн. Это подтверждает также спутниковый снимок 31 мая. Ну и, собственно говоря, вся эта история сегодняшняя с преследованием российских пропагандистов это лишний повод поговорить о нарушении не только прав человека, но и о нарушении прав настоящих журналистов в самой Российской Федерации. Как известно, многие представители журналистской профессии, те, кто не согласился в свое время стать частью пропагандистской машины, уехали из России, они оставили ее, они сейчас находятся за рубежом, продолжают работать либо в независимых проектах, либо в проектах, которые спонсируются на гранты западными правительствами. Доля же пропагандистов, она сладка только на первый взгляд. Да, Какое-то время ты можешь прятаться, ты можешь делать свое грязное дело, ты можешь призывать к геноциду, к убийству невинных граждан, но рано или поздно. Рука правосудия тебя все равно достанет. Но если не рука правосудия, то карма как минимум. Можно не сомневаться в том, что как бы они не храбрели, сейчас они выйдут на свои шоу, тот же Соловьев, Симоньян, э, тот же самый... Дмитрий Медведя будут храбриться, рассказывать о том, что их Искандеры смеются, им не страшно. Попробуйте нас достать. Но правда заключается в том, что теперь они должны будут жить всю оставшуюся часть жизни оглядываясь. Правда, у них есть другой выбор, которым все время воспользовался бывший министр пропаганды, судьба которого также. Весьма показательно Лесков, который выехал в США, начал сотрудничать с американскими спецслужбами, должен был давать показания ФБР, но он стал информатором. И российские спецслужбы его убили. Случилось это время президентства Барака Обамы. Хороший э, повод не повторить его печальный исход, однако сдать с потрохами кремлевский режим, рассказать о реальных механизмах российской пропаганды, безусловно, никогда не поздно. Но а этой шестерки это, безусловно, не касается. Никто, никто конкретно с этими договариваться не будет. Поэтому для них скамья подсудимых будет еще лучшим наказанием, а могут быть и другие.